Лиза Шмеган, и сейчас я еду в поезде, поэтому ничего не слышно. И красиво за окном. И, кстати, у нас пошел дождик. Что-нибудь сказать? Да. Привет. Чё надо? В мешке мои все вещи, и мы уже должны скоро приехать. Хотя нет, не скоро. Хватит ржать, я видел. Кушайте постилушку. Финал. Мы до сих пор едем. Ой, Толик. Позавчера заезжали в Макдональдс, и посмотрите. Мы уже приехали. Сели в такси. Сели в такси, об этом никто не знает.